откуда берется помазание, как кто-то возрастает в помазании святого, а кто-то возрастает в бесновании. И те, кто возрастает в бесновании, в помазании сатаны, они с арены уходят. Это действительно безбожные люди, беззаконники. Когда мы просто были дети этого мира, мы приняли помазание этого мира, чему мы были научены. Но когда, если мы встретили Христа, встретились со Христом, Христос нас призвал, то мы сразу начали служить Богу. Да, что оставили первых... грехи. Оставили все полностью, грехи сразу отрезали. И с первой недели сразу, как покаялись, поехали на миссию и начали проповедовать. И полгода мы проповедовали. Через полгода начали собираться каждый день по домам, каждый день домашнее собрание. Еще там через полгода говорят, надо открыть центральную церковь. И мы проповедовали по всей округе. И когда мы открыли, через год уже как говорят, надо там собрание, то есть в кинотеатре открыть, в Доме там культуры, но открыли, и уже с разных населенных пунктов там уже приходили люди, то есть это не один населенный пункт. И в первые годы мы начали служить, и сколько там было населенных пунктов, вот, мы в другие места мы ехали. Наверное, в первые годы мы проповедовали, и где-то насадили уже домашние церкви. До десятка населенных пунктов это было, если вот так вот взять. Что это произошло? Помазание. Ты скажешь, о, тебе просто, может, повезло или так? Нет, мне не повезло. Я не помешал Богу прийти в мою жизнь. Я возрастал в Боге, я был послушен Богу, я возрастал в помазании. Кто это делал? Помазание. Ты говоришь, почему у меня это не происходит? Помазание? У тебя проблема с помазанием? когда мы говорим с людьми, которые в церкви, и там и 30 лет назад были, и 20, и 10 разные люди. А мы все знаем, мы все знаем, как один лидер и пастор один был. Я все знаю, мои все знают, молодежь все знает. Не ее не знаю, где в церкви, не в церкви, ни этих людей, ни этой молодежи, ни этих лидеров многих, понимаешь, которые были. Все знаю, это не помазание, все знаю, только не летаю. Потому что делает все, именно кто это сделал, помазание. А Бог смотрит на сердце, он знает твое нутро, он знает тебя. И если у тебя непорядок, конечно же, тогда помазание, оно не приходит, оно не работает, оно не действует. Если мы там 30 лет пастыря, и в нашей жизни вот это все происходит, работает помазание, и мы открывали церкви не на основании, что мы забирали людей из другой церкви, мы забирали их у сатаны, мы забирали людей из мира. Мы вырывали их у дьявола, мы забирали у смерти, мы забирали у ада. Вот оно помазание, как Божье работает. Вот она сила Божья, вот она слава Божья. И к чему я просто веду? Если ты годами находишься в церкви, там, где мы служим, и у тебя это не получается, о чем это говорит? Это говорит о том, что ты движешься не в том помазании, которое есть на церкви и которое есть на тебя нас. тебя учит другое помазание. Да. Значит, тебя учит другое помазание, ты пребываешь в другом помазании, ты пребываешь в другом учении. Понимаешь, ты пропитан другим учением. Ты находишься в какой-то религиозной философии, но не в помазании Божьем, а религиозная философия, как там садукеи, фарисеи, там, книжники и так далее, они не могли принести плод. Одного найдут и говорит: Иисус, вдвое делаете хуже. Поэтому Иисус говорит: если слепой ведет слепого, оба упадут в яму. в яму. То есть, если ты следуешь за человеком, который помазан, присоединен к Святому. Конечно, помазанный, Причит соединен святого. с Богом. Да? Как Ян говорит, в 15 главе присоединен да, к Иисусу, к этой лазеве наградной, И он может идти завоевывать людей, церкви открывать на всяком месте. Куда мы придем, везде церкви открываются, открываются с нуля, с ровного места. Помазание стекает с Иисуса на него, тело Христова Вопрос, если ты находишься с нами в одной церкви, почему это нету в твоей жизни? Вопрос повезло, не повезло? Нет. нет. Весь вопрос в помазании. То есть Бога нельзя обмануть. Бог знает твое сердце, Бог знает тебя, и Он тебе даст помазание. Будет Он умножать помазание? Будет Он избивать больше Духа Святого на тебя или нет? Это отношение Духа Святого, насколько Дух Святой в твоей жизни. Поэтому все то производит, Через силу Божью, Дух Святой, то сокрушает, да, и все это делает, и все, свободу, исцеление и так далее. И насколько Слово Божие, насколько ты знаешь Иисуса, через это будет изливаться помазание, будет изливаться Дух Святой, который и будет производить вот это в Твоей жизни. И ты можешь себе много оправданий придумать. Это вот пастыря такие, а я не такой, это неправда. Потому что Иисус, что Он сказал? семечки пшеничную взяли и посадили. Если ты ее садишь в бетон, то толку не будет. Если ты ее посадишь в асфальт, толку не будет. В камни посадишь, толку не будет этой семечки. Если ты там ее в бурьяны, в терни посадишь, ее заглушает, толку не будет. Он говорит, но если ты в хорошую землю, плодотворную семечку посадишь, да, оно будет расти, она будет произрастать. Иисус говорит, точно так же. Семечка, он говорит, это слово Божье которое вам дано, если ты принял его, ценишь его, не искажаешь его, приходит помазание. И тогда начинает происходить рост. Вот Бог это зрач, говорит, да. рост. И когда это семечко Слова да. Божьего растет, оно как закваска. Да? Если ты закваску положишь, что будет? Оно будет заквашивать. Поэтому, говорит, оно дает в 30, 60, 100 крат. А говорит, а земля – это ты, человек. Если в тебе есть Слово Божье, ты будешь тогда приносить 30, 60 и 100 крат таких же семян, то есть таких же людей, как ты. Вот ты вырос, да? Вот точно так же ты должен рождать тогда для Бога людей, спасать тогда людей. Поэтому кто-то говорит, это невозможно. Как невозможно? Мы сегодня не просто людей считаем 30, 60, 100 крат. Мы сегодня считаем, чтобы церквей считать 30, 60, 100 крат. И никаких-то откуда пришли, о которой мы стремимся забрать этих людей у сатаны и открыть церкви. Почему? Там, где мы прикасаемся, мы знаем, какое помазание на нас, да? Которое слово проповедуем. Если ты не ставишь препятствия, ты не становишься. Потому что часто, знаешь, как лидер, он убивает видение. Он становится, и он главный уже. Ни Иисус, ни помазание, ни пастырь, ни слово, которое проповедуется. И он не дает, чтобы этот процесс происходил. Но если он дает туда, куда приходит Слово Божие, куда мы приходим. Мы — это не мы, мы пытаемся Иисуса только показать. Там рождаются и спасаются люди, и рождается церковь. Аминь. Это помазание работает. И поэтому вопрос, если ты находишься в церкви Слова Божье а у кого а ты кого учишься? У кого ты учишься? Да. Какое Кем ты тогда помазан? Поэтому Иисус говорит... А почему у тебя плода нету? Если ты учишься у мертвого, если ты учишься у грешного, бесплодного, ограниченного, да, слепого, какой результат? Если слепой ведет слепого, оба упадут в яму. Учишься у мертвого, будешь мертвым. Вот и все. Учишься, который никогда не делал это действительно. Сегодня много людей, которые пытаются вещать там или из себя что-то строить. Поэтому Иисус говорит, надо все смотреть на помазание, на плоды. А плоды кто производит? Помазание, Дух Святой. И вот тут весь и фокус. Не в болтовне, а в плоде, Иисус говорит, в Духе Святом. Взращивающий все есть Бог. Конечно. То есть есть Бог или Бога нет. Кого ты слушаешь, от того ты и будешь помазан. Слушаешь ты сатану, будешь помазан сатаной. Слушаешь ты грешника, будешь помазан грехом. Слушаешь слепого, будешь слепой. Понимаешь, ограниченного, будешь ограниченный. Бесплодного, будешь бесплодный. Но если ты слушаешь помазанные, которые действительно побеждают, которые открывают церкви, которые спасают, которые несут эту жизнь, тогда ты будешь иметь это помазание. С кем поведешься, того и наберешься. Аминь.